привет, с вами Неслов Артист, с вами я, счастливый обладатель визы в Англию. На часах 8:30 мы вылетаем на Blast Spring Finals в Лондон. Так, после красивой перебивки мы уже в Лондоне, в Хитроу, прилетели. Сейчас нас должны встретить коллеги из Пласта, и мы приедем в отель. У тебя была масса вопросов. Да, во-первых, где, Биг Бон стоит? Где автобус двухэтажный? Мы вышли на улицу, тут их нет. Наебалово. Мы пойдем по двери, к этому Бенедикт Кукумберу, блядь, по двери. Мы не в том составе для этого. С нами Мирик. Как ты долетел? Как и ты? Ты вот не так много появляешься в влогах, как, возможно, остальные игроки. Расскажи нашим болельщикам, чем ты занимаешься в свободное время обычно? Какое у тебя хобби помимо Counter-Strike? Что такое хобби? Это то, чем ты любишь заниматься в свободное время от работы? Или У меня нет такого. только в КС? Или КС это тоже не хобби? Тут стоит напротив нас Борис, не отвлекает. Я подсказываю. Мы на родине футбола. Наш тренер Сергей Халли очень любит футбол. Что скажешь об английском футболе? Вечно второй после Испании. А так в целом достаточно хороший коллектив. Сережа просто болеет за самый нечестный клуб. А нечестно? Что мне честно? Это какой-то чит, невозможно столько выигрывать. В этом нечестно. Мы доехали до отеля. Как тебе пока Лондон? Красивый, мне нравится. Что особенно бросилось в глаза? Ну, не знаю, наверное, больше растительность. Мгм. Ну, типа, Да, очень тут всё зелёное, реально и зелёный на город. самом деле очень прикольно, что постройки очень, как это сказать, органичные и эстетичные, не знаю, можно так. На самом деле мы ехали по пригороду, поэтому, наверное, было Да, это столько только зелени. пригород. Но у нас в планах сегодня пойти погулять, потому что завтра только медиадень, а игры послезавтра. Ну, погодка не очень. Ну, так, как сказать, нормально. Да грех но- жаловаться. Я даже вижу голубое небо. Не-не-не, когда, допустим, будет 7, будет уже прохладненько, понял? Мы пытаемся. Давай, Димас, я в тебя верю. А что, я ничего не делал, я просто... Но я все равно в тебя верю. Сейчас она начала двигаться нормально. Hello. Very well. How are you? The player managers, I'm Steve from Blast. Awesome. How's it going? Safe travels? Nice. Yeah, all good, all good. Yeah. Че, Димас, понял, что говорит? Да, вот плюс-минус. Драйвы такие прям. А? Драйвы такие прям, милки. Видите, Самая да? красивая страна моей жизни. Мне тоже нравится. Ну что, первая остановка Five Guys. Мы зарядились, поели. Серега, Это как? было очень вкусно. Особенно картошка с приправой из доширак. Ну, нам идти так-то... Прекрасно звучит. Вышло солнце. Тут как раз стадион Уэмбли, знаменитая арка. Здесь недавно Реал Мадрид выиграл Лигу чемпионов. Играть же мы будем на смежном стадионе, но в любом случае локация классная, выглядит очень красиво. Наш титульный партнер подготовил бонус для каждого фаната Team Spirit. Переходи по ссылке в описании, чтобы узнать подробности. Так, мы в метро, едем в сторону Биг Бена. Пока у нас есть время, мы можем поговорить с Димой о нашем предыдущем турнире. К сожалению, у нас не было возможности съездить туда медиа-отделом, чтобы снять для вас контент. Дим, I am Dallas. Как тебе турнир? Расскажи, как Охуенный. вообще. Ну, если без мата, то классный. Мне очень нравится. Публика, у нас опять же болели очень. Вообще Здорово. Спасибо фанатам, которые нас поддерживали. Что скажешь насчет результата, насчет нашей игры? Ну, я так думаю, что мы вышли с первого места с группы. Ну, мы заняли топ-4 на турнире. В плей-оффе нам не хватило где-то опыта в каких-то определенных ситуациях. В принципе, результатом я доволен, но не удовлетворен, можно сказать. Но круто всегда выходить в плей-офф, я же еще раз говорю. В каких именно аспектах не хватило опыта? Можно ли скрывать такие детали фанатов? Да не, ну просто, типа, наверное, во-первых, это дальний перелет. По-моему, составом, ведь у нас первый дальний перелет вообще. Это, ну, допустим, вот у меня первый раз было такое, что я прилетел в Америку, и просто я засыпал в 8-9 утра, вечером, и просыпался в 5 утра, в 6 утра. Вот у нас все так называют. То есть джетлаг сказался? Джетлаг Сам. сильный, причем еще... Знаменитая отговорка американских игроков. Да. Ну, это ничего такого, но просто, допустим, это новая карта даст. Мы первый раз играли ее именно на арене, и тем самым какие-то там были моменты, ну, которые мы бы сыграли, наверное, лучше, будь мы не на арене именно. Но мы сделали определенные выводы, опять же, как обученно говорю всегда, и будем двигаться дальше. Но я думаю, нормально. Мой следующий вопрос был про Виталити. Это первый раз, когда мы с ним играем. Как тебе прочки? Как тебе за его? Ну, я давно просто играю. Ну, вообще, типа, как... Да, но не в этом составе. Да, но там же матч свои они играют так же, если смотреть.
Да нормально, хорошо. Отличная игра была. Я не могу сказать, что пиздец там матч. Вот против Фейса на гостем на мажоре там пиздец матч был. Очень интересный, очень захватывающий, даже, ну, прям эмоциональный. Тут было спокойно, но ничего такого сильного. Даже не помню уже и матча, если честно. Скоро будем брать реванш, получается? Здесь Николас Кейдж свиток крал, Какой свиток? чтобы сокровища спиздить. Сокровища нации, те самые. Точно, да. Диман, ты как, впечатлен? Очень круто. Я давно хотел посетить Лондон. Ну, типа, вот, когда был Faceit Major, когда я играл квалы, вообще, мы были в закрытых квалах, и у нас был реальный шанс попасть на, типа, минор, но мы там были неопытные и все такое, и проиграли. Больше турниров в Лондоне не было, коронавирус, вся херня, и вот сейчас первый раз, когда я в Лондоне, и это круто, я всегда хотел сюда, ну, посмотреть как минимум. Как вам Лондон? Очень классно. Я ни в одном городе мира, наверное, не видел таких зданий, такого количества красоты Смотри. в плане архитектуры, дворцов, замков. Здесь чувствуется, что это был центр империи, да, огромный, вот, которая там полмира покорила. Наверное. Слушай, ну вот если смотреть на постройки здания, допустим, в Барселоне собор, здесь как будто похожего несколько раз больше. Вы, наверное, думаете, где остальные, почему здесь Пусть только Сережа и Дима? Они поехали по делам, но уже очень скоро к нам присоединятся. Наши приключения продолжаются. Сейчас будем смотреть на весь Лондон. Ладошки потеют. Боюсь высоты. А как пришла к тебе мысль попасть на колесо обозрения, если ты боишься высоты и знаешь об этом? Навстречу к своим страхам. Это была крутая затея. Да? Как ладошки? Ладошки вообще все. Мы переждали дождь на колесе обозрения. Серег, по прошествии нашего путешествия, как тебе? Я под впечатлением. Под Потому что впечатлением? я боюсь, но при этом это очень классно. Сейчас надо немножко отойти, чайку попить. Вон, Диму Круто. спроси. Я хочу спать. Я устал. А тебе как? Понравилось. Мне кажется, что раз в жизни стоит кататься на колесе обозрения в таком городе. Это очень стоит того. Почему только раз? Потому что мне не кажется, что это слишком супер интересный экспириенс. Ну, один раз хватит. Один раз хватит, реально. Ты не согласен? Думаю, да. Мы наконец-то воссоединились. Солнце светит нам прямо в лицо. Где вы были? На колесе обозрения в Центральном парке культуры и отдыха города Кургана. Очень красиво. Это когда вы там были? Только что 20 минут назад катались, снимали, фоткали. Очень круто. Вообще красивый город. И погода крутая. Какой у нас сейчас план? Сейчас пойдем тренироваться. У нас практис-румы готовы, говорят. Сядем, поиграем в миксы. У нас начался игровой день, и мы сели с Серегой, чтобы обсудить предстоящий турнир и серьезно поговорить. Серег, начнем с предыдущего. Как прошел для нас Eden Dallas? Что получилось, что не получилось? Как ты оценишь наше выступление там? Я считаю, что это положительный для нас турнир. Мы снова вышли в плей-офф на протяжении всего сезона. Мы каждый тир-1 турнир выходим в плей-офф или выходим в финал, как это на Бэтбум дальше, да, что является для нашего состава позитивной историей, потому что многие могут оценивать наш коллектив через призму того, что появился Дима, опытный снайпер, и вот сначала было как-то в головах непонятно, как они будут играть, это вот общее мнение, которое создается вокруг нашей команды. И вот они выиграли готовиться, сейчас они должны выигрывать каждый турнир. Я абсолютно так не считаю. Командные истории, механизмы, синергия и так далее выстраиваются от полугода, в моем понимании. Да? И мы также являемся молодым составом. У нас 2 игрока впервые поиграли вообще на больших стадионах в этом году, и это все произошло за полгода, поэтому я считаю, эти полгода для нас довольно успешные. При этом подчеркну, что из каждого поражения мы извлекали для себя ценный опыт и вещи, над которыми нам стоило поработать, и на которых мы делали упор. А как команда справляется с этим давлением? Потому что всегда ожидаются победы и так далее. Мы достаточно много об этом говорим. Мы ставим перед собой определенные цели, стараемся не обращать внимания
на общий так называемый вот этот фон и хайп вокруг нас. Потому что, опять же, в моем понимании, мы еще ничего не выиграли. Да, была весомая победа на Катовице, после этого были удовлетворительные, где-то даже хорошие результаты. Но для того, чтобы мы стабильно могли претендовать на титулы, нам нужно продолжать работать над аспектами, которые мы подмечаем после каждого турнира. После IM Dallas какие аспекты ты для себя подметил? Я помню, что Леня в интервью говорил, что не хватило нам опыта немножко. Я думаю, что да, безусловно, потому что если посмотреть на тир-1 сцену, команды Vitality, G2, Na'Vi, FaZe и так далее, все, кто в топ-7, грубо говоря, играет между собой на протяжении 3 лет, каждый месяц по несколько Best of 3. И для нас Vitality команда была новинкой. И вообще в целом нужно привыкнуть против такого стиля игры играть, потому что она отличается от всех других команд, кого я назвал, буквально всех. Да? У ребят больше опыта выступления на сцене. Плюс ко всему на Дасте мы допустили микроошибки, которые являлись критическими, что повлияло и на результат. При этом Мираж мы провалили КТ-сторону, мы за так хорошо сыграли. 6 раундов это достаточно, чтобы выигрывать карту. Но за КТ, опять же, у нас были некоторые трудности, над которыми мы работали перед Бластом. Давай теперь перейдем к Бласту. Позавчера мы прекрасно погуляли. Вчера у нас был такой разгрузочный день, потому что у ребят была медийка, на которой нельзя было снимать, поэтому кадров оттуда вы не увидите. Потом прилетел Даня. Почему Даня прилетел позже? У Дани была проблема с тем, что его опекуном на турнир является наш менеджер. Да, больше одного опекуна подать нельзя. У Владика никогда проблем с визами не было, и в целом нам всем дали визы, мы подались на них заранее, около 2 месяцев прошло, и сложилась ситуация, что без каких-либо причин, потому что в Британии так устроено, что тебе ничего не отвечают. Ты можешь только зайти на сайт и посмотреть, какой у тебя статус визы. А Владику визу не выдали. И выступление Дании было под вопросом на этом турнире. Но нам отчасти повезло, и хорошо, что так сложилось, и Даня приехал. Вот буквально вчера мы поработали командой несколько часов, и сегодня сыграем пару праг. Даня не единственный, у кого есть проблемы с визой. Моноси до сих пор непонятно, приедет или не приедет. Вот по последней информации он не приедет все-таки, утренний, сегодняшний. Как G2 будет играть с Тазом? Ну, во-первых, я пожелаю Илье того, чтобы он получил визу и приехал на турнир. Очень обидно вообще турнир пропускать, особенно когда ты выигрываешь прошлый, да, со стендином, и перед отпуском у тебя нет возможности из обстоятельств, на которые ты не можешь повлиять, приехать отыграть. Поэтому, надеюсь, у него получится забрать свой паспорт. А при этом, что касается G2, я не думаю, что это будет простой матч, потому что история со стендином, да, Стюи чуть побольше играл, наверное, нежели Таз, именно готовился. Таз, наверное, совсем не играл. Опять же, я этого до конца в этом не уверен, но нужно понимать, что когда ты заходишь играть со стендином, на тебя ничего не давит. Проиграй, но ничего страшного, если стендином выиграю, прикольно. Поэтому я думаю, что на них абсолютно нет никакого давления. Они зайдут сыграть так, как умеют, а нам нужно подходить к матчу сконцентрированными и без каких-либо лишних мыслей, так же, как мы делаем обычно, и делать свою работу. Я знаю, что часть стиля нашей команды — это серьезная подготовка к соперникам. Мы очень много смотрим демок, очень скрупулезно изучаем стиль игры, но ведь когда у них стендин, это очень сложно сделать. Значит ли это, что к ним сложнее подготовиться, чем обычно? Нужно подстроиться правильно под эту ситуацию. Ты должен понимать, что основные паттерны игроков и логика команды вряд ли изменится. Да, при этом где-то они будут компенсировать ту историю, что у них не может человек за счет того, что он просто не играет в КС, делать какие-то роли, которые бы делал игрок, который, соответственно, играет у них в коллективе. Ну, Моноси сложно заменить АВП взять, да. Наверное, Хукси возьмет АВП, он играет со вторым, у него это неплохо получается. Виктору отдадут опорные позиции, и Ника Хантер будет играть основные позиции на картах. Вот, поэтому готовились, сделали определенные выводы для себя. Игра покажет. Забавно, что могло получиться, что если бы Даня не доехал, ты бы играл против Таза. Это какой-то 1.6 15 лет назад еще могло такое происходить, да? В 2012 году в полуфинале Техлапса мы играли против польской золотой пятерки, и мы тогда обыграли на трейне. И так вот. Так что опыт есть игры против Таза. Ну что, отлично. Тогда сегодня вечером у нас будет матч против G2, и игра покажет, как все сложится. Че купил, че кушал? Приятного аппетита. Спасибо. Ты что взял? Поки. Мы идем фейсить, Дань. Даня! А, Пойдешь с нами фейсить, пожалуйста? ну окей, давайте позже запустим за 5 минут где-то с опыт. А куда ты спешишь? Give me invite. Дань, кидай инвайт нам. Дальше.
Покупатели душат тебя. Кстати, ты знаешь, какие здесь пинги? Нет. Тут пинг типа на Голландии 5. На Франции тоже 5. На Германии где-то 15. У нас 5 про игроков. Все. Пизда нам. Ну вот, мне за эту игру дадут типа 3 EVO, если мы выиграем. Вся игра типа на 20-23. Почему у тебя никнейм на фейсите 666 Шира? Не, да на фейсе у меня донг 666. Просто я могу менять типа. Ну вот у Диман, допустим, не кафу, Суве. И это на фейсите так показывается? Да. А почему, как это работает? Стример мод. Маскировка. То есть ты замаскировался под Шира? Да. Это очень жестко. Все будут думать, что я СВП, а я рашу просто с эмкой. Еще больше интересного контента про наш КС-ростер можно найти в телеграм-канале, ссылки в описании. До матча несколько часов, мы с Борисом решили выбраться перекусить. Куда мы идем? Мы идем за айс матча латте. Наши дети будут рождены в айс матча латте. И нам вроде налево. На соевом молоке, кстати. Почему наши дети будут рождены в айс матча латте? А твои что, нет? Мои будут рождены в больнице. Окей, понял. Слушай, смотри. Я вот сына Витек назову, а ты как? Виктор, типа, Витек. Я думал в честь бати назвать. Как, типа? Георгий. А как тебя батю зовут? Я тебя не люблю пельмени вообще. Ты не любишь пельмени? Я не люблю мясо просто Ой, живое. когда 25 будешь, ты все Я вегетарианец наполовину. То, что ты говоришь, возмутительно, Борис. Потом доширак с майонезом есть начнет. Я так ел, кстати, в 11 лет. Тебя меньше всего во влоге, потому что ты приехал очень поздно. Как настроение перед матчем? Заебись. Индивидуально чувствуешь себя как? Хуёво. Почему? Ну плохо. Из-за чего? А то ощущаюсь так, все равно посмотрим, как будет на деле. Я уверен, все будет четко. Стараемся тащить. То есть там, Дань лично дуэль с Хукса. У них реально биф ебнутый по пракам. Прям без шуток я говорю. Почему? Потому что они с Хукси, по каждый прак, что мы с ними играем, у них с Хукси постоянно драка идет где-то. Они сами все кэпы ебут просто и все. Ну я его тоже убиваю много. Я никого не ничего. Это взаимно, типа, он меня ебашит, я его ебашу, ничего такого. Парни, надо успеть выиграть, потому что Five Guys говорит 10. А если не успеем, я не смогу себе купить grilled cheese сэндвич. Класс выбрали интересное место для проведения группового этапа. Мы играем прямо на стадионе, но не на самой арене, а под трибунами. Пару вопросов нашему тренеру прямо перед игрой. Серег, драфт нас удивил. Что именно было необычным? Я бы не сказал, что драфт удивил. Мы скорее думали, что процент 55, что будет Анубис, и думали, что даст как раз. Поэтому, к обеим картам мы готовы, поэтому игра покажет. Как и Ancient, мы смотрели демки и изучали их плейстайл? Смотрели. Ну, когда играешь со стендином, приходится какие-то вещи компенсировать, да. Естественно, они придумывают на ходу, у них не так много времени подготовиться, у них не такая сильная огневая мощь, но у них есть свои плюсы, да, что на ребят ничего не давит, и опять же Даллас показал, что и со стендином можно выиграть. Есть определенные заготовки, так сказать, которые нужно правильно использовать, все будет нормально. Стас опытный, может тоже пару клатчей взять, да? Может. Я посмотрел там некоторые его игры с Wasted Sprite, он на уровне. Даст фору молодым. Или как оживился, он улыбается, он знает, о чем речь идет. Я просто пытаюсь посчитать, сколько мы сможем купить там хот-догов, если выиграем чел. Еще на золотых долгов поставить там. Да, мы поделим 50 золотых долларов. Лайф просто, я не могу. Если мы продаем все золотые донки, сколько у нас будет хот-догов? Один хот-дог 7 фунтов. Один хот-дог 7 фунтов, он Саша подсказывает. У нас если Ярослава служит, то более 1000 хот-догов. Сколько из них сможет заточить? На какой срок будет? Да, все смогут схавать сейчас, если как нет. Ты можешь сказать с британским акцентом это? Bottle of water? Да. Grilled cheese sandwich. Grilled cheese sandwich. Быть в моменте. А главное, Расстраиваться. Rapido Presto into the A site they'll go. Spirit now starting to, chew through. Zontix is also ready to swing, but it's going to cost one player, and Nico, okay, caught out by it. He's running the risk, but Donk slams him back. What? Such a nice snapshot up to the left. Unreal scenes. Chopper, easy pickup. Taz, ambitious. He burns a bunch of utils. Zontix with a chance to shine here. Shadows, if needed.
Magics goes first. 5th and 6th kills of the map. Doc, though, in position. Shiro has left a lot on the table, but there's nobody to cover him, and so down it goes. Hooksy looking for more, but Shiro is Hooksy playing with the off on pillar, and he's got it. Games to an eventual close, but they weren't ready for. Nico picks up an offers. Toronto. No. That's impressive that he does that. But yeah, you can hotwire another man's car. Yeah. Should I agree with that? I don't know if you should. Too feisty for my support. Down on 11. Nobody can take away Ancient. It happened. And while it may not be a G2... Продолжаем развивать нашу игру, продолжаем работать над ней. Чтобы эта работа была плодотворной, нужно сделать то, что мы умеем делать. Но, несмотря на то, что мы контролируем детали, мы можем наслаждаться тем, что мы делаем. Даже если где-то мы в каком-то раунде получили пизды, кайфуйте от того, что в следующем раунде мы дадим пизды в 2 раза больше. Поэтому, пацаны, делаем наше дело, делаем четко, делаем все вместе, помогая друг другу, поддерживая друг друга. Поехали, пацаны, весело, четко, спокойно. Team Spirit! Okay, we get it, you offers, we need you. Oh, okay. Do it, Taz. Goomba stomp him. No, he could be here. Oh! It's all fun and games. Nobody can take that away from him. Donk on for the ace. Don't beat him. 3rd ace of the event. Shiro 16 and 5. Wow. After these 2 round kills. I like that Magix doesn't get afraid, doesn't slip away. He goes for the graffiti. The Glock swap, the hot jump into the fight. I think have to bring to London if they look to end the season well. Anubis. Всем привет. Мы доиграли игру с G2. На первом дали пиздюлей. Нам, мы собрались. но не мы. Нам, да. Не получалось у нас давать люлей. Почему? Они круто все сделали, а мы ошибались. Плюс они там нас антистратнули хорошо. Молодцы. На Дасте и на Дасте Нубисе, мне кажется, это карта, где Авик сильно решает. А из-за того, что не было Авика, им было дискомфортно сильно. И мне кажется, то, что я отсутствовал Илюха, сильно решалось. Как тебе индивидуальный уровень Таза? Таз вообще батя просто нереальный. Я не знаю, это просто отец лютый. Что ты на статус смотришь, Данек? А как еще определить, нормально тестировал или нет? Нужно, что тиммейты скажут, что тренер скажет, кто будет слушать. Стата — это же на самом деле все эфемерно абсолютно. Не знаю, для меня это отображает, насколько я в форме, насколько я хорошо выполняю свои обязанности. Когда у меня хорошие цифры, значит, я хорошо играю. Потому что я на себя ощутить не могу, как я играю хорошо или плохо. Например, типа сейчас вот я играл хуёво. Ну, типа... Тебе кажется? Ну да, ну не, ну в плане индивидуально, но у меня 10% голову на моих ролях, это, ну, для меня это вообще нонсенс, потому что у меня всегда там типа 60-70. И, ну да, там я с ЛП, может, играл, но я все равно, типа, вообще мало в голову убиваю. И очень мало перестрелок выигрываю, которые должны поигрываться. Банально, просто я преимущественно начинаю стрелять первым, а мне люди дают 2 ебала. Ну, получается, конечно, но такого должно быть меньше. Самое важное, что тренер скажет, на мой взгляд. Ну да, это тоже играет роль. Да понятно, но это чисто мое и все. А вот и фотосессия подъехала. Ну что, закончился первый игровой день. Набили мы шишки, но в итоге результат положительный. Будем ждать завтра. У нас матч с Virtus.pro. Ребята идут готовиться. Второй день игровой. Мы играем с Virtus.pro. Лень, как прошел свой день? Офигенно. Что делали? Сначала поспали, потом поиграли, потом посмотрели демки. Сейчас идем на игру. Что можешь сказать про Virtus.pro, про их стиль игры, про то, как они прогрессируют с электроником? Все-таки новая команда. Как я сегодня сказал,
легендарно. Day by day, step by step, они играют лучше каждый. Не знаю, каждый матч смотрю за ними, они играют лучше. Типа. Небольшой инсайдик, так скажу. Мы вчера играли, сидели, когда перед игрой G2, мы слушали, потому что они рядом с нами были. Элик, не знаю, я слушал, типа, как они общаются, я типа такой, бля, это классно. Столько общения, предложений и разыгровок. Бля, я сидел, типа, я сам, типа, как будто в игре, понял? Но мне прям понравилось. Я думаю, они охуенно играют. Поэтому посмотрим, что сегодня будет. Я как главный фанат электроника, я кайфанул вообще, не знаю. Вчера когда слушал, там, эти Диоры, там, блядь. Расскажи, что такое Диор, расскажи. Ну, какой-то раунд на Дасте лютый. Они называли его Диор? Да, по-моему, Диор называется. Я такой думаю, блядь, у нас будет Гуччи или Шанель, я не знаю, Луи Виттона делаем. Я уши вот так развесил просто, пиздец. Сижу, локаторы, понял? Настолько жестко развесил, что Нэншент не зашел в G2, там колу какую-то хуйню говорил. Ну, это бывает, Лютую. это бывает. Он начал, да, тоже говорить какие-то раунды. Я говорю, делаем Сан-Лоран, делаем, все в ахуе просто. У меня Даня по серверу так бегает, говорит, это чё, я только Nike знаю. Я такой, блядь, пиздец. Чё, соберись. Что такое, Борь? Покажи. Есть, покажи. Мой бейдж, На этом стадионе серьезные меры предосторожности. Мы все проходим через металлоискатели. Вообще арена легендарная. Здесь выступали, оказывается, и Beatles, и Rolling Stones еще в 60-х. Так, комментарий по драфту. Ну, ожидаемо в целом. Все ожидаемо. Они забанили Вертига все-таки недавно. Второй волны, да, забанили. Вертига. Первый, получается, наш карт Эншн, дальше Даст. И третий Мираж. На моем компе играл Рокс. Это хорошо или плохо? Охуенно вообще. Почему? Я без сарказма. Это как ты узнал? По настройкам монитора. Ты знаешь наизусть его настройки монитора? Предполагаемые, да, я знаю. Тебе сегодня предстоит дуэль с Джеймом. Что можешь про него сказать? Хороший снайпер. Будем дуэлиться с ним. Он еще капитан. Значит ли это, что ему будет сложнее? Конечно. Потому что он не может все время фокусироваться на прицеле. Это значит, это так. Мирик, как настрой перед матчем? Ты знаешь наши карты. Будет Ancient, Dust 2 и Мираж. Что думаешь о них? Меня все устраивает. Ты хочешь, я веду его сегодня? Серег, вот я ёбнулся. Но вот ты представляешь, если просто против Толяна каждый раунд вот так делать? Ты скажешь, что это за хуйня? Но поверь, это будет работать. Ой, я думаю, да. Блядь, ты прикинь, нахуй, голова, блядь, Валка. Они тебе открывают либо дают фрейм, либо открывают пространство. Ну, конечно, блядь. Я об этом, думаете, не подумал? Не подумал. Заканчивается матч Vitality против G2. Значит, мы идем на улицу, сейчас настраиваться, получать инструкции от Сереги. Данек, как настроение перед матчем? Нормально. Ничего особенного. ВП для тебя вообще удобный соперник, как ты считаешь? Самый неудобный. Самый неудобный соперник. Ты будешь против них как-то по-особому играть или будешь играть в свою игру? Свою игру. Ты считаешь принципиальный матч против Virtus.pro? Нет. Как тебе карты? Можно было лучше. За счет чего мы будем обыгрывать нашего соперника? Скилла, скорее всего. Давай, пацаны, поехали! Вперед, драконы! Давай, мужики, весело! Attempting to get off sight, Donk goes in with the headshot to James, just waiting for a chance to swing. And that timing is perfection. Oh my god. Leaves Zontix in a tough spot. Shiro will spam through for Norbert, but that's the last. He's got to get him off. Oh, he got it. Shiro, 2 seconds, he sprints, and Shiro pulls that off. Zontix, nice lineup. Oh, he gets it. The player top box goes down. Zontix. Wait a second, He's gonna stick it. He's gonna stick it. The spam comes out, but Zontix has it. 5 in an attempt to keep this one alive. Flit, he'll get the trade, but Zontix. Данечек, комментарий по карте. Нормально. Повезло. Весь концепт Бориса как личности очень смешон. Ну да. Ты прикинь, какой абсурд, что типа человек нахуй такой существует. Это, бля, бред ебаный. В чем абсурд? Взрослеешь, понимаешь? Бля, сейчас Даст 2 играть, пиздец. О, мы за КТ начинаем, заебись. Да. Борь, почему не ты второй снайпер на Дасте 2? Потому что я хочу на длине играть. А иначе ты бы на Б играл? Иначе я бы хуй сосал. Я как так. Что случилось? Кто тебя обидел? Контрол такси срочно. Да, за тебя рубля, ну ты только за тебя играл. Мы все откроем, у нас 1 фраг, 3 фрага, 3 фрага, 4 фрага. А у Данька типа сколько, 14? Ну да. Так мне с почты ты видел, как регнули во втором раунде? Я не видел, но я видел.
видел, что они просто их А, слили. ты же жив был. Да, я типа нажимаю стрейф, ЛКМ, стрейф и убиваю чего. И потом второго. Короче, я взял МК-9, пошел рашить банан и выиграл дуэлью Норберта, я был очень доволен. Вот ради этого я зашел на сервер, чтобы хоть раз у меня была такая хуйня. Диман, расскажи про клатч. Что ты думал, что было в голове? Дали смог, я выстрелил с ЛП, потом свичнул на калаш, чтобы типа наебать. И потом прошил, и развернулся, Элик выбил жестко. И потом просто повезло, на самом деле, я прошил. Элик убился из ворота, и потом я шью в бомбу, я понимаю, что чел слева ворвет под мой прошив. Я шью влево, потом на рандом еще убиваю чела, который... У меня, если честно, первый раз такое за 2 года на Эшенте. Типа я видел, как челы так выигрывают клатч, но у меня никогда не получалось прошивать, понял? А второй уже я понимал, что диффузить у него времени не хватало, я вышел и разъебал его. Ну, не разъебал, он меня убил, но мы выиграли. Комментарии перед матчем. Здесь мне повезет. Good job. Seeing as his teammate's so low health, Magic, very clean 2 kills. Oh, Of course Yo can find that timing. Ian regains vision, and then the counter flashes again. Zontix does his job. Chopper softens him up. Hold it. James tries to get around smoke, no chance. Donk snaps up to finish off the 2. Takes suicide. Oh, and the flash won't get him off. Donk blinded slightly, comes back in, starts taking off heads. 3 kills. Chopper. Oh no. No Molotov Not can touch again. him. For the 3rd time in this series, the You're Molly joking. doesn't get him. You can't. Can he get them both? There's- Yes, sir! Reaches for a deagle. Chopper. Oh! No, Hold no. on. He's only got 2 shots. This seems impossible! He's got the health advantage with the flash. He'll swing, but... Коля, Сигма, нахуй! Ты со своими свечами ебучими, не, блядь, сердце оставляет. Как можно свечи? Блядь, какой ты нахуй, Борис, это? Я смотрел, думал, я здесь, нахуй, да. Ну я говорю, go смог, выйдем, и мы выходим в смог, и Женя, короче, с гранатой вот так в КТ, а он бэшник второй. И мы его ебашим, и его Петя пытается разменять, его Диман сразу или Даня ебашит. И, короче, мы смог до сплита такой, уходим на бены, на ржи уходим. И Элекс с Зиги прыгает, и его еще. Я помню этот момент, да. Ну все, типа, это фри, типа, ну, бэд, там нет потом. Расскажи, что помогло нам победить. Я считаю, что нам помогла удача, в первую очередь, как обычно, потому что мой Я геймплей тебе помешал. основывается на удаче. Во-вторых, мы хорошо сегодня играли, враги, кстати, тоже пиздато играли сегодня. А еще нам помог Гургенчик. Групповой этап для нас завершился. Мы в полуфинале. Плей-офф будет послезавтра для нас. Всем пока.